В Азербайджане отмечают третий и предпоследний вторник перед Наврузом. Согласно народным поверьям, в этот день ветра просыпаются и оживляют воду. Лед тает быстрее, приближая весну. О праздничных традициях расскажет Нармин Абасова. Нармин, а как отмечают вторник ветра? В Ель-Чаршембе принято навещать родных, проветривать дома и выбивать ковры, а также разжигать костры. По древним поверьям, огонь носит с собой все прошлогодние невзгоды. Когда костер погаснет, золу собирают и рассыпают по окрестностям. Еще одна традиция праздника – танцы. Они символизируют движение ветра и весеннее пробуждение природы. Особенно популярен джанги. Он отличается динамичными и выразительными движениями. В каждом регионе его исполняют по-разному. Одно из любимых развлечений в этот день – битье яиц. Считается, что победителям весь следующий год будет сопутствовать удача. Раньше это еще было поводом поквитаться с обидчиком. Бросить шуточный вызов можно было каждому, а над тем, кто отказывался, насмехались весь следующий год. В Ичари-Шахар для жителей и гостей города проходят выступления народных коллективов. В этот день артисты исполняют традиционный огненный танец. Согласно легендам традиции, ветер оживляет пробужденный огонь. Каждое движение наполнено энергией и силой. Смотреть на это – настоящее удовольствие. Такое зрелище невозможно забыть. Праздник завершит большой костер. Согласно древним поверьям, если перепрыгнуть через него, сгорит все плохое, что случилось в прошлом году. Нармин Абасова, Фейруз Исмаилов, Мурат Гусейнов. Мир 24.